Я боюсь спать. Каждый вечер я оттягиваю момент, когда нужно будет выключить свет и лечь, закрыв глаза. Мне кажется, что сон – это смерть. Я умираю в этом мире, чтобы проснуться в другом. Я боюсь этого перехода и в то же время жду его. Жду пробуждения в том, другом мире. Этот другой мир наполнен совсем другими целями и другой жизнью. Там я не человек, там я воин. Воин, который знает, что хорошо и что плохо. Воин, который сражается за то, во что верит. Каждый раз, закрывая глаза и погружаясь в дрему, я оказываюсь в маленькой придорожной закусочной. Лето. Там всегда лето. Там всегда ночь или, может, поздний вечер. Там темно, и небо такое звездное. Эти далекие звезды так ярко светят, что их не могут заглушить огни закусочной. Кафе, в котором я оказываюсь, очень старое, двухэтажное, обшарпанное здание с большими окнами. Грязные стекла, сквозь которые уже плохо видно деревянные столы на улице. Столов несколько, возле каждого из которых по две деревянные лавки. Все это освещается несколькими фонарями. Чуть поодаль от столов стоянка для фур, а за столами сидят дальнобойщики, мужики со своими разговорами и своими шутками. Когда я появляюсь в этом мире, помимо фур на стоянке стоит дюжина байков, а крутые бородатые дядьки в банданах и кожанках пьют пиво и громко смеются. Дальнобойщики не вмешиваются в это веселье байкеров. У одних свой вечер, у других свой. А за двумя самыми дальними столами, почти на самой границе света, сидит совершенно неуместная здесь компания. Они сильно выделяются чистой, модной одеждой и тихими разговорами. Там сидит мужчина и его двое детей. Паренек лет 16 и девочка лет 14. У нее веснушчатое лицо и копна русых волос. Рядом с ними за столом сидит худощавый мужчина с седыми волосами, заплетенными в длинную косу. Мужчина одет в плащ с капюшоном и очень похож на героя из какого-то фэнтези-фильма. И да, рядом с девочкой сидит еще одна. Это одноклассница Конопатой. Она здесь случайно оказалась. Ее папа дальнобойщик, и он в этот раз взял дочь с собой. Это типа приключения в каникулы. За вторым столом сидят 6 парней. Они не дальнобойщики и не байкеры. Они с длинноволосым фэнтези-стариком. И вот появляюсь я. Я всегда появлялся на лестнице, что идет со второго этажа. Там, где сдаются комнаты для ночлега. Я спускаюсь, прохожу мимо прилавка с едой и выхожу в освещенную фонарями ночь. Играет музыка. Каждый раз эта музыка разная, но всегда играет что-то очень красивое. Я останавливаюсь, зажмурившись от света фонаря, что светит прямо в глаза, и пытаюсь рассмотреть, где же столики с моими друзьями. Я вижу их. Я вижу, как улыбается седовласый старик, Альгов. Я вижу, как расплывается в улыбке конопатое лицо девочки, Ксюши. Как улыбается мальчик, Максим. И его отец, Михаил. Я знаю их всех по именам. Я знаю жизнь каждого из них. А они смотрят на меня так, как смотрят на очень любимого и дорогого человека. Из соседнего стола встают парни и идут ко мне. Я пожимаю им руки. Сквозь музыку я не слышу их, но они говорят мне что-то доброе. Я чувствую, как они рады меня видеть. Я тоже улыбаюсь и иду к тем, кто ждет меня за столом. Но я не успеваю дойти до них. Тут начинается то, ради чего я просыпаюсь в этом мире. Я вижу демонов, в которых превращаются байкеры. Я вижу их уродливые лица. Я вижу силу их тел и злость в их глазах. Я понимаю, что я совсем маленький перед ними. Я мальчишка, который возомнил себя воином. Тот, кто верит в чудо. Тот, кто силой своей мысли готов разорвать круг времен и порвать к чертям вселенную, чтобы спасти то, что дорого. Дорого ему, дорого мне. Но разве я мальчик? Нет, я воин.
Разве я слаб? Нет, я не слаб. Это во мне говорит страх. Я перестаю бояться. Я зажигаю белый меч в своей руке. Все смешалось. Дикие глаза демонов и добрые спокойные глаза моего верного товарища, седовласого старика. Стар и мал встречают бой. Дюжина против двоих. Но что могут сделать демоны тем, кто верит в свою силу, кто знает, что не один? Ничего. Я живу. Этот бой делает меня живым. Я чувствую свое тело, чувствую боль от ударов мечей врага. Я чувствую горячую кровь, что течет по моему телу. Моя кровь. Но я не боюсь. Я рвусь вперед, и музыка помогает мне. Я танцую танец смерти. Я воин, что не боится умирать. Возможно, меня убьют. Возможно, я выживу. Я не знаю. Я побеждаю последнего демона и постепенно оседаю на землю. Я вижу, как тухнет меч в моей руке. Я вижу полные боли и страха глаза конопатой девочки. Я вижу, как бегут ко мне мои друзья, как теплые, сильные руки подхватывают мое падающее тело. Я чувствую, что земля, на которую я падаю, мягкая. Но я больше не слышу музыки. Сквозь вату дурноты я слышу испуганные голоса, которые зовут меня, постепенно угасая. «Азарий! Азарий! Азарий!» Я просыпаюсь от шума за окном и не от громко включенного телевизора соседки за стенкой. Я просыпаюсь от звонка будильника и не потому, что уже утро. Я просыпаюсь, чтобы жить в мире, где нет демонов, нет старика с длинными седыми волосами, заплетенными в косу. В этом мире нет улыбки конопатой девчушки и одобряющих взглядов друзей. Здесь я просто человек, который проснулся, чтобы прожить еще один день. Так какой же мир настоящий? Тот, где каждый день новый, но это такие бесполезные дни? Мир, в котором я не знаю, что для меня важно, и не знаю, зачем живу? И не тот мир, где я живу всего пару часов, но убиваю дюжину демонов. Там каждый раз один и тот же вечер, каждый раз дюжина демонов и каждый раз надежные друзья, что рядом со мной. В том мире я часть чего-то большего. Там я знаю, зачем живу. Так какой же мир настоящий? А если тебе понравилась эта история, либо же мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Но в случае, если хочешь смотреть новые видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока.